Свет. Хочу, чтобы мой сыночек прочел один стишочек, а моя дочка два стишочка. Ну, два, не два, и стихи послушать, конечно, хочется. А смотри, ну, дедушка, что я нашла такое. Угу. Как елочка. Это встававшая. Знаешь, какое это? Нет, да. На свете так бывает, такое вот стихотворение. Жень, выходи, деду Мороз. Сюда, Сережа, да, выходи, деду. Жень, сядь, пожалуйста. Девочки, ты рассказываешь, что мы все сюда можем. Деду Морозу поближе, давай. На свете так бывает, что только раз в году на елке зажигалась и красную звезду. Звезда горит, не тает, блестит и красный лёд. Сразу же наступает счастливый Новый год. Ой, молодец, деда. Саша, Кирюша, иди вставай. Вот такое Новый год. Это все наоборот. Елки в комнате растут, белки и шишки к ним грызут. Зайцы рядом с волком на колючей елке. Дождик тоже не простой. Новый год он за водой. Если что есть ночи, никому не хочет. Даже дедушка Мороз никому не щиплет нос. Новогодние частушки. Ну теперь Женя, Женя, выходи. Женечка. И ушла. Руслана нету. Ну, Руслана нету. Жень, давай, начинай. Подарок мне принес. Там на утро лана поцелуй.
подарки. Ой, какой красивый мороз у нас есть. На вагоне подарки. Мы ждали целый год. Что лежит в пакете ярком? Сердце радостно забрет. На вагоне подарки Дед Мороз мне принесет. Разверну пакетик яркий, как люблю я Новый год. Молодец! На вагоне игрушки. Игрушка, давай. Целый год в коробке спали, новогодние игрушки. Ночью в темноте скучали, зайки, голуби, петушки. Но ничуть не потускнели, так же ярко горят. Мы повесим их на ели, высмыкают и горят. Молодец! Ваня, что нам расскажет? Ваня, Матвей, выходите. Ваня, Матвей! Тихо падает снежок, Дед Мороз несет мешок, шепчет зайчику лиса, там в мешочке чудеса. Дед Мороз в мешок полез, сразу замер зимний лес. Да, ты старый урок идти. Матвей, лес. Зайчик, белочка, лисица, куропатка и синица. Да, заставил притих. Посмотрел старик на них, гнулся, просился, заклинание сказал. И подарки с небом падал, новогодним снегопадом. Закрутились, полетели и легли на лапу леди. Молодцы!